Ну и мы переходим к следующему нашему гостю. У нас в студии Елена Нижельская, депутат Севернецкого горсовета. Здравствуйте. Добрый вечер. І от щодо негоди, були дуже сильні снігопади, Зараз прогнозують ще більше. Сєвєродонецьк. готовий до цього? Ну мені здається, що Сєвєродонецьк не дуже готов до цього, оскільки я зараз по дорозі сюди вже відчула на собі всю прелість галалюди. Я навіть впала, коли йшла до вас. Ну а вот все-таки, э, причиной вот именно этому стало то, что на днях было такое короткое потепление, это все превратилось в воду и э, был страшный потоп. Сейчас это все резко очень замерзает. Вот э, первопричиной все-таки это отсутствие стоковых систем. Э, вот когда эта проблема все-таки в нашем городе решится? но этой проблеме действительно уже много лет и, и как пишут пользователи Фейсбука это уже становится каким-то определенным символом Северодонецка и символом того, что невозможно принять управленческое решение, которое решит эту проблему. Хотя на самом деле такое решение есть и оно не является чем-то нереальным, поскольку уже второй год подряд в Государственный фонд регионального развития подается проект о ремонте или о создании ливневой канализации на улице Сметанина как на одной из самых проблемных улиц. Вторая такая проблемная улица возле коллегиума находится, там тоже постоянная лужа. Но то, что происходит на Сметанина, это действительно это просто позор нашего города. Но, к сожалению, по неизвестным для меня причинам и в 2015 году, и в 2016 году этот проект так и не был реализован. На сайте Государственного фонда регионального развития есть информация, информация, что не был проведен тендер. Причина, по которой он не проведен, мне неизвестна. Но тем не менее, мне кажется, что решение этой проблемы, когда уже выделены деньги, около 9 миллионов предполагалось из государственного бюджета и около миллиона из местного бюджета. И не решить то, что является такой явной потребностью северодончан, это просто должно быть стыдом тех, кто сейчас управляет финансовыми потоками Северодонецка. А вот среди депутатов голосовали за это решение, это выделили кошты. Да, невозможно подать проект в государственный фонд без согласования с депутатами. Это было поддержано и на уровне депутатов, и на уровне государства. Но именно на управленческом, на технологическом уровне, когда надо было объявить тендер и провести процедуру, это все застопорилось, и это не было проведено. Кроме этого, там, этим же проектом предполагалось не только ремонт этой ливневой канализации, а и расширение улицы Сметанина. Это был рядом соседний проект. И оба, они так второй, уже получается третий год находятся в невырешенном стане. я хочу напомнить нашим телезрителям, что мы работаем для вас, работаем в прямом эфире. И в любой момент вы можете позвонить нам в студию по номеру 050-210-0898 или написать на нашу страницу в Facebook Live. Задавайте интересующие вас вопросы, поднимайте тревожащие вас темы, придавайте гласности вашим проблемам, и, возможно, таким образом они смогут решиться. І от також щодо фінансів, щодо коштів. В цьому році просто катастрофічна була ситуація з освоєнням бюджетних самокоштів. Зараз вже до кінця року залишається ну, десь три тижні. Яка зараз ситуація? Скільки приблизно, хоча б коштів освоєно? По поті інформації, яка у мене є станом на сьогодні, то засвоєно приблизно 36% бюджету розвитку. Тобто, при навіть при самих таких гарних прогнозах до кінця року відмітку 50% місто не переступить, на жаль. І, на жаль, головне не просто, що це залишиться цифрами, не освоєними. Головне, те, що проблеми северденчан, які потребують вирішення, які б могли полегшити нам усім життя, вони залишаються невирішеними. І на, на жаль, на сайті перестала з'являтися на офіційному сайті міської ради перестала з'являтися інформація щодо використання коштів бюджету розвитку саме у відсотковому вимірі. І тепер з'являються вимірювання з минулим показниками минулого року. Ну, це маніпуляція, яка я, я, я зовсім вона може створює для когось більш позитивну картинку, але по факту на сьогодні 36% засвоєних коштів. І крім того, в, в цю суму Уму в цей відсоток входять кошти зроблених передплат, тобто не всі, ці, не всі ці роботи, які мають бути виконані за ці кошти, вони вже вже зроблені. Тобто перераховані кошти передплат, але по факту ці роботи не зроблені. І ми, ми з вами прекрасно розуміємо, що грудень це не той місяць, коли будуть ефективно використовуватися кошти на ремонти покрівель, на ремонт доріг. Ви саме бачите, що відбувається на вулиці. Елена, вы вот как депутат, один из депутатов, можете сказать, почему так вышло? Как вышло так, что за год всего 36% отсвоено бюджета? Ну, по моему мнению, это абсолютное неумение управлять, управлять в принципе и управлять финансами в том числе. Когда нам рассказывают, что это, это экономия и сложный бюджет следующего года, и мы оставим эти деньги на потом, то мы должны думать о том, что сегодня жители города ждут от нас решения конкретных вопросов. Те же дороги, те же тротуары, те же озера, которые нуждаются в спасении, они нужны именно сегодня. И, и при этом при этом опять же когда принимаются программы на следующий год, то мы не видим особой экономии мы, мы видим э, фантастические цены на э, мусорные контейнеры какими да, это да. Также закладываю наступный рік. Да, это, но это не бюджет следующего года, это программы, которые принимаются на следующий год. Со следующего года все полностью реализация бюджета осуществляется на основе программы целевого метода. Невозможно будет потратить никакие деньги, если под них не будет разработана конкретная программа. Но эти программы они должны быть адекватными, и они должны быть в них должны быть учтены настоящие потребности Северодончан. А этого можно достичь только одним способом. Наладить эффективную систему обратной связи, наладить систему коммуникации между жителями города и городским советом, исполнительным комитетом и его структурными подразделениями, чего сейчас, к сожалению, абсолютно нет. Мы, как депутаты, мы поднимаем практически на каждой сессии вопрос определения приоритетов. Даже когда говорится о таком важном деле, как ремонт тротуаров, то мы задаем вопрос, на как, благодаря каким критериям выбраны конкретные тротуары. Люди должны знать, что в этом году отремонтируют тротуары в их дворах, а через год будут в следующих дворах, что их просто не забыли про их проблемы, но но по каким-то объективным именно причинам они перенесены на, больше, на на более дальние сроки. Такими причинами может быть изношенность тротуара, количество людей, которые проходят по, по этим тротуарам. То есть должны быть прозрачные, абсолютно для людей для людей критерии, которые позволят каждому человеку зайти и увидеть, что деньги, ведь нету никакого городского бюджета, не бывает таких денег. Там есть только деньги плательщиков налогов, больше ничего там нету. Бюджет из других источников не наполняется, ну, практически ну, львинная его доля. А вот эти деньги, которые в этом году а, не использованы, действительно можно их как на наступный рік перенести? Чи все-таки их нужно будет повертать государству? На что я? Нет, то, то что деньги, которые местного бюджета, они, они должны остаться в местном бюджете. Единственное, что мы должны понимать, что грядет повышение минимальной заработной платы, и именно от этого показателя зависят и многие другие расчеты в городском бюджете. Ну и хотелось бы перейти немножко уже к другой теме, к теме возможных перевыборов в нашем городе в Севердонецке. Вот не так давно прошла, прошел комитет, в котором единогласно члены этого комитета рекомендовали провести перевыборы в горсовет в Северодонецке. По вашему мнению, нужны ли эти перевыборы и к чему они могут привести? Да, и я лично, и вся фракция «Самопомощь» в Северненском городском совете является сторонником необходимости перевыборов, потому что те цифры бюджета, о которых мы сегодня говорили, очень ярко свидетельствуют о том, что нынешний состав депутатского корпуса оказался недееспособным. И перевыборы нужны, они могут спасти ситуацию. Мне кажется, что главное, что могут добиться эти перевыборы, они повысят чувство ответственности самих депутатов за принимаемые ими решения. То, что происходит сейчас, когда депутаты голосуют за решения, которые увидели пять минут назад, не изучив их, не, не, не сформировав какого-то как, единого мнения, а исходя из какой-то там политической целесообразности, это позор, которого на, надо позбавляться, и как раз перевыборы ⁇ это способ переформатировать городской совет, чтобы следующие люди, которые придут, независимо от того, какую политическую силу они будут представлять, чтобы они чувствовали собственную ответственность за принимаемые ими решения. А в нас є телефонний звонок. Добрый вечер. Представтесь, будь ласка, звідки ви телефонуєте та ставте своє алло, алло. вы телефонуете и оставьте свои запитання. Добрый вечер. Вы алло. в прямом эфире. Представтесь, будь ласка, звідки вы. Я, ви та... я uh, Иванов по uh, Скажите, пожалуйста, почему пенсионка не ходит в тролейбус? Що можете об'яснити? Дякуємо за запитання. Вопрос с троллейбусами, с троллейбусным депо, он тоже один из больных вопросов. Мне, мне очень стыдно слышать этот вопрос, и я обещаю, что я завтра уточню у руководителя троллейбусного управления, почему не ходит пятерка. Но единственное, что я могу сказать, что сокращение троллейбусов происходит буквально на всех маршрутах. Но это люди уже могли пометить. Это да, люди, люди уже каждый день это замечают, и якобы были внесены изменения в график маршрутов, но это просто привело к тому, что на маршрутах меньше троллейбусов. А поскольку это является самым социальным транспортом в нашем городе, то вопрос сохранения троллейбусного управления и... Сохранение его работы как минимум в том же объеме, который осуществлялся ну, там, год назад, допустим, а в идеале и расширение, и возвращение к запуску четвертого маршрута, который соединяет и органы власти, и лечебные учреждения, это должно быть приоритетом города. Это мы опять возвращаемся к вопросу приоритета. Нужны ли нам мусорные баки по 230, по 230 тысяч или важнее обеспечить бесперебойную работу троллейбусного управления на всех маршрутах? А по вопросу пятого маршрута я обещаю, что я завтра задам этот вопрос руководителю троллейбусного управления. Мой спасибо за вопрос. Я нагадую номер живого эфира 050-210-08-98. Кожен может зателефонувати и поставить свои запитання. Ну и возвращаясь к предыдущей теме, хотелось бы вот у вас узнать, есть мнение, что перевыборы в Северодонецке могут ситуацию только ухудшить? Вы вот как к этому относитесь? Ну, я повторюсь, что я считаю, что перевыборы ситуацию улучшат поскольку, поскольку появится уверенность в том, что так цинично нарушать закон и игнорировать мнение избирателей больше не получится, что каждый такой, каждый такой случай будет пресечен. Первое, что должно быть в работе городского совета, опять же повторюсь, независимо от того, какие политические силы в нем представлены, это желание работать на благо города, это первое. И второе – обязательное соблюдение законодательства. С самой первой сессии мы говорили, что вот это вот циничное игнорирование норм закона, оно не приведет ни к чему хорошему. Прошел год, как мы являемся депутатами, 2 декабря мы вступили в свои полномочия, и мы можем сказать, что то, о чем мы говорили, что игнорирование закона приведет к осложнению ситуации, так и случилось, к сожалению». И вот та ситуация, которая а, есть на сейчас, а, также, вертаясь до все-таки а, финансовую темы, обязательно вернемся. У нас еще один телефонный звонок. Добрый вечер, представьтесь, пожалуйста, откем вы телефонуете, и оставьте свои вопросы. Добрый день, Я... добрый вечер. Я звоню из Севера Донецка, меня зовут Валентина. Я хотела бы спросить у Елены, как у депутата городского Совета, что она думает о депутатской этике в разрезе еженедельных выступлений депутата Пригебе пригебы на областном телевидении его нецензурщина везде и можно ли что-нибудь сделать если какие-нибудь меры воздействия на него как на депутата городского совета он позорит не только город но и депутатский корпус и вообще ведет себя непристойно что об этом думает за такое запытание? Как депутат городского совета, как голова комиссии, которая занимается вопросами регламента и в том числе вопросами этики, я могу сказать, что поведение, которое демонстрирует депутат Пригеба, является недостойным звания депутата. Так нельзя себя вести. Свои эмоции нужно контролировать. И при этом я хочу сказать, опять же, возвращаясь к теме выборов, что вопрос отношения к таким депутатам северодончане как раз и должны продемонстрировать на выборах. Депутат в каком-то смысле это лицо города. Именно по публичным выступлениям этих публичных людей также судят о Северодонецке те, кто никогда здесь не бывал, а только включив, например, телеканал ЛОТ и послушав выступление депутата, это отражается и на репутации всего города. И мне кажется, что именно путем перевыборов решается этот вопрос доверие или недоверие депутатам которые позволяют себе подобные выходки должны решать исключительно избиратели и исключительно демократическим способом путем выборов. Ми такий майданчик для діалогу, так тому ми а, чуємо та а, хочемо спитати всі сторони, які зараз представляють владу у Сєвєродонецьку. Ви можете а, також долучитися до нашого прямого ефіру, телефонуйте у студію з номером 050 210 08 98. І повертаючись так до теми а, фінансів, про те, що ми говорили. Зараз а, близько не тільки кінець року, а ще й новорічні свята. І в цьому році, як ніколи, принаймні за тим рішенням, яке поки що відкладено, досить велика сума була, а, має бути витрачена так і на ялинку, і на прикраси, і на а, інші переліки. Так, це, ця сума приблизно 830 тисяч гривень. Це сума невидана для Сєвєродонецька. І ця сума саме, саме гірке, що вона нічим не обґрунтована. На жаль, ця сума, цей кошторис складався, складався без жодної, знову повторюсь, без жодної консультації з мешканцями міста. У мешканців не питали, ні скільки вони хочуть бачити в місті ялинок, не в яких містах вони хочуть бачити ці ялинки, ні яку новорічну програму вони вони собі уявляють. Консультації не було. Це відбувалося так, що. Один чи дві, одна чи дві людини сіли і вирішили, що ялинка має бути саме такою: 140 тисяч на придбання ялинкових прикрас. Мені здається, що ця сума просто заоблачна на фоні тих проблем, які існують в місті. І я, я один, одна з тих, хто є противником такої дорогої ялинки такого дорогого святкування, оскільки, о, оскільки це просто ображає мешканців міста. Свято обов'язково має бути, але свято має бути за адекватні кошти: кошти адекватні ситуації, адекватні нашому життю і адекватності і адекватні пріоритетності проблем. Спочатку ми вирішуємо ті складні питання, які стоять перед містом, а потім ми вже святкуємо. О, у нас не вирішене не питання з пандусами, не, повністю не вирішене питання забезпечення ліками, куча болючих проблем. І, можливо, треба подумати, що можливо комусь буде гірко зустрічати цей новий рік без самого потрібного, але під цією фантастично дорогою ялинкою. І, і, знову, і знову головна проблема навіть не вартість. Хоча вартість це теж суттєва. Наприклад, на новорічну ялинку у Вінниці, яка там більше Сєвєродонецька за всіма показниками, і кількістю мешканців і розміром місцевого бюджету, там вона вдвічі менше, ніж Сєвєродонецька. 400 тисяч виділяється на ялинку в Вінниці у нас це 830 ну має бути якийсь баланс і і, і саме головне має бути консультації з громадою тільки люди мають право вирішувати Куди витрачати їх гроші Ну а от і все-таки ви уже в котрий раз говорите о тому що нужно общаться з громадою нужны консультації А от а, как это... Процесс можно сделать э, организованно, так чтобы это было регулярно и действительно депутатские решения всегда согласовывались э, с населением. Тут есть несколько, несколько путей для достижения этой цели. И в, в очень многих городах Украины эти э, решения уже найдены. Во-первых, нужно соблюдать норму, предусмотренную законом про доступ к публичной информации и публиковать все проекты решений за 20 дней. Для того, чтобы люди могли с ними ознакомиться и при наличии желания и в наличии каких-то предложений внести эти предложения. Это пер, первый элемент этого процесса. Второй элемент, который тоже внедрен во многих городах Украины, в том числе, например, в, в том же Краматорске, который примерно в таком же статусе фактического областного центра находится сейчас. Я сейчас говорю о, о таком механизме, когда, который называется бюджет участия. Бюджет участия ⁇ это когда любой, любая инициативная группа, любой инициативный гражданин может предложить свой проект, направленный на решение какой-то конкретной проблемы города Северодонецка. Когда набирается определенный портфель таких проектов, они выставляются на открытое голосование. И все другие люди, зайдя в, в, в интернет на официальный сайт или путем заполнения бумажных бумажных анкет, могут своими голосами поддержать выполнение тех или иных проектов. Я подготовила и подала на рассмотрение городского совета проект, который предусматривает внедрение в Северодонецке бюджета участия. К сожалению, его даже не опубликовали. Я не говорю о том, что его не вынесли в сессионный зал, его не обсудили с депутатами, за него не проголосовали. Я понимаю, я представляю меньшинство в городском совете, и возможно просто никто даже не будет вникать, о чем, о чем этот проект, за него просто не будут голосовать. К сожалению, работа нынешнего созыва построена таким образом. Но его даже не опубликовали, что обязаны сделать по закону. На жаль, час нашего эфира уже закончился. Мы благодарны, что сегодня были у нашей студии, ответили на наши запросы на Запытание наших телеточивцев, та радиослушачив. Дуже дякую. Я напомню нашим телезрителям, что у нас в студии была Елена Нижнелеская, депутат Свердловского горсовета.